Доброго дня тим, хто щойно до нас долучився. Це інформаційний день на п'ятому зі мною в студії співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова Михайло Пашков. Пане Михайло, вітаю вас. Добрий. Ну, я не давно навіть анонсував словами російського тютчева, що «умом Росії не а аршинам общим не і змірять. Давайте її рублем і доларом помірюємо, так, якщо не аршинам. Я, я знаю, що ви в центрі теж це аналізуєте, так тому коли чуєш бравурні варіанти, нам які санкції не нужны, вони нам не страшні, вони настільки укріпляють, то хочеться зрозуміти. Вимір санкцій він має якийсь доларовий еквівалент і запас ходу, скажімо. Ну, ну, давайте возьмем калькулятор да, просто, давайте. И, просто, и просто посчитаем. Ну, вот, например, содержание э, Южной Осетии и Абхазии, да, вот, э, двух маленьких республик в одной 52 тысячи человек, во второй 240, примерно так вот. Да. Э, э, с 2008 года обходится Россия э, 250 миллионов долларов ежегодно. Это, это бюджетные дота, дотации в бюджет этих, этих государств. Это, для, не, это, для, не для много. это немного, да. Э, э, сюда мы добавим. Э, расходы на военные действия на Донбассе, если иметь в виду, например, данные, которые приводит РНБО, это примерно 3 миллиарда на социальные удержание этих республик и 3 миллиарда долларов, я имею в виду, uh -huh. на военные действия. В принципе, это реально. 6 миллиардов. Да, 6. Это, в принципе, это реально. Потому это в это, да, это за год, соответствует это, примерно исследованиям немецких экспертов, в том числе и BILT. Вот Если посчитать примерно население вот этих республик Южной и Северной Осетии плюс Приднестровье вот, и население... А Приднестровье Приднестровье столько же примерно. И плюс ко всему добавим 6 миллиардов за гуманитарный газ, который потребил э, Террасполь вот за все эти годы независимость ну суммарно ага. это все это все весь долг общий ложится на естественно на Молдову Добавляем сюда, э, вот, считаем вот это вот, плюс прибавляем сюда войну в Сирии. Ну так, если мы берем... То скажем, то, мы Крым, а Крым, а, ви вас, Вот это? сейчас дойдем до Крыма. Значит, Крым, бюджет Крыма на нынешний год, на 17 год, э, дотационный на 73%. То есть из федерального бюджета датируется на 73% примерно 1,4 миллиарда долларов. Ага. Это только на Крым. Вот, добавляем вот это, плюс добавляем мы э, сюда, добавляем расходы на войну в Сирии, потому что э, э, РБК посчитала примерно, ну, условно, конечно, понятно, это примерно около миллиарда долларов ежегодно, э, в, за прошлый год я имею ввиду. Ага. Вот э, это пуски ракеты, содержание контингента и прочее, прочее. То есть вот это вот мы суммируем примерно. А Но, лица, я, да? я, я, mm -hmm. я в уме швиденько все складаю. С одно машины не вышло за почти 10 миллиардов. Нет, нет, нет. Я, это только, это часть, это верхняя часть айсберга. Почему? Mm -hmm. Потому что сюда мы не считаем содержание кибервойск, спецоперации, не считаем ведение гибридной войны по Европе и прочее-прочее, то есть эта сумма сопоставим вообще с этими затратами абсолютно адекватно. Тем более, что давайте так еще прикидывать, что примерно 18 из статей бюджета России они закрыты. То есть мы не можем посчитать, это все идет в закрытом варианте. И сюда мы давайте добавим еще в таком случае расходы, вернее утраты российские утраты на санкции. То есть санкции по подсчетам, по подсчетам опять же, Института стратегического исследования российского ФБК, это обходится примерно в 2-2,5 триллиона рублей. Это за все, за три года. В пересчете это примерно получается 30-35 миллиардов долларов. Вот, и и теперь Вот. Плюс и 10, вот, что я что-то нараховал за да, вашими словами? Да. И тоже при... 45. Не, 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 30, милли... 30 миллиардов долларов. Это минимальная цифра. Это за три года фонд Гайдара. А, значит, по десять. Да. Центр Гайдара дает примерно сумму в 9 миллиардов долларов ежегодных убытков от санкций. В том числе и от того, что Россия, скажем так, 11 тысяч тонн санкционных продуктов уже уничтожила. То есть вот такая сумма, она вот вырастает, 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 и получается примерно весьма ощутимо для российского бюджета. Если посмотреть, вот те затраты, которые мы с вами посчитали, не включая санкции, не включая санкции, это примерно 4-5% расходной части бюджета 2017 года, 242 миллиарда долларов. Это, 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 это ощутимо. И э, э, добавляем сюда э, ущерб А не Но это не, не критично. Не, – не критично, безусловно, не критично. Вот, но... Понимаете, но дело в том, что вот от, в том числе и от этого, и вот э, падение цен на нефть дает кумулятивный эффект, и в итоге мы получаем примерно полтора процента ВВП суммарно. Э, э, вот, вот этот вот. Э, но также не богатый. Потребляю... <связано> ВВП для. Держава, яка, в принципе... А теперь давайте возьмем другие цифры. Так, давайте ну... цифры другие. Сегодня на содержание по официальным данным Россия содержит армию 1,9 миллиона. Это армия. Плюс добавляем сюда миллион МВД. Ну, 2, считаем. 2, 2, да, да, считаем. Добавляем сюда 400 тысяч нацгвардию. Добавляем 600 тысяч, это суммарно, это получается Министерство чувства ситуации и исполнительности. Ну, силовики Силовики, силовиков. 3 миллиона 200 уже выходит. Вот. Почти 4. 2 миллиона плюс 1, плюс 400 и плюс 600. Почти 4 получается. Так. Это не считая, не считая ФСБ. Это, не, кстати, между прочим, ФСБ, структура ФСБ. Вот в подчинении структурам ФСБ это примерно равнозначно украинской армии. По, не, по некоторым подсчетам. Ну, я не берусь судить точно, но примерно масштаб прям такой. ФСБ, служба внешней разведки, ФСО, вот, и ГРУ. Вот, но тут данных мы вряд ли сможем... Так, То есть, я веду к чему? Вот это вот, вот такая вот милитаризация, в том числе общество, формирование среднего класса в погонах, вот, это примерно сораз, соразмерно э, э, во, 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 людям в, в погонах бывшего Советского Союза. Но в Советском Союзе было в два раза больше населения. Ага. И бюджет был не тот. То есть я э, веду к этому. То есть э, вот эти вот количественные накопления, постепенные, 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 внешне вроде бы такие не критические, не, не, ну, не радикальные, не критические, они приводят в конце концов к неким качественным изменениям. То есть я иду, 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 имею в виду вот это. Еще, плюс ко всему добавим, давайте, что Россия все-таки э, в значительной степени отсечена от инвестиций, от новых технологий и прочее, а прочее. давайте поэтапно, чтобы мы сразу все... Первый момент. То было сформовано величезный стабилизационный фонд. Так? Я маю на тих моментах, коли кон'юнктура на вуглеводні була достатньою, і нам пояснювало, що всякі очікування українських експертів, що зовнішні санкції плюс утримання окупованих територій приведе до катастрофічного дефіциту бюджету, отже, економічної неспроможності продовжувати агресію, ну не справдились. Ні, ми говоримо о стагнації російської економіки. Ну давайте ще те, що національний резервний фонд за рік, за він год, в 4 рази. Он сегодня составляет 16 миллиардов. Но это означает, 4 что 16 миллиардов еще несколько лет можно спокойно продолжать абсолютно такой да. самый курс поддержки великої армии, силовиковой армии, милитаризации в середине страны и в оккупированных территориях. Правильно? Да, но только я имею в виду то, что понимаете, что вот эти санкции, которые ввел Запад, это, это лукавство говорить о том, что это является стимулом для российской экономики, что э, программа импортозамещения она эффективно действует. Это не так. Это далеко не так. Я имею в виду это Вся цепочка вот этих вот э, небольших может быть не столь радикальных качественных э, количественных изменений постепенно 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 она переходит в качество Та, але чи це є незворотні процеси для економіки е, Росії, я е, під яким кутом запитую, пам'ятаєте, незворотність економічних процесів з СССР, яка в кінці кінці привела до розвалу, цієї в тому числі від бремені воєнних розходів, віддання е, е, огромного количества людей в погонах. Я це маю е, в виду. Тому що на сьогоднішній день навіть середня зарплата силовиків значно перевишає зарплату средню по країні. от друга половина 80-х це фактично вже була точка. точка для СССР, и там дальше вже пішли процеси. Незворотні для Российской Федерації це точка. Неповернення вона де. Но пока еще сложно говорить, что мы, Россия прошла какую-то точку невозврата, но мы сюда еще не считаем, например, гуманитарную помощь России странам Средней Азии через различные фонды и прочее почту, там накапливаются значительно другая цифры. Там тоже большие суммы. То есть сейчас сложно посчитать общий размер вот этих вот российских затрат на внешние российские акции. Зв'язані вот, з с Кримом, з вот, вот, То тобто вони весьма значительні, поэтому не случайно ряд бюджетних статей просто закрити. Добре, є ще такі дві, дві такі цікаві речі, які відбуваються э, на півночі, я маю на увазі, Арктична, э, Арктика э, наш. Та цей спецпроект Руська Арктика. Ви ж бачите, скільки туди грошей в вкатують да. останній час в, в, в Росія. І в, в, оця гра з далекосхідними не, ініціативами. Ну, наприклад, ми вам самі трубу зробимо, Це я маю на увазі, китайська труба, товариші з КНДР. Ми вам загодимо трохи продуктів і, і інших речей. Тобто, така теж гуманітарна місія для Кім Чен ина усе це якось цифри має вимір. Безусловно, конечно, имеет. Я только отмечу, только тут добавлю еще то, что это все ложится в отрицательную копилку российского бюджета. И вот те внешнеполитические инициативы, о которых мы с вами говорим, вот и, и партнерство с Китаем, которое не оправдалось за последнее время, вот и, и Евразия, который не показывает на сегодняшний день серьезных результатов, и тоже раздираем внутренними противоречиями, конфликтами, скандалами. То есть вот все это говорит о том, что вот эти вот внешние затраты, которые Россия расходуют на финансирование вот этих, то, о чем мы с вами говорим, оно не служит для, скажем так, для укрепления геополитических позиций России, для продвижения как-то в мире. Оно, скорее всего, если, понимаете, если судить, скажем, двух словах сказать, то, что то, без российских вливаний эти республики долго не продержатся. От, ні Придністров'я, ні Осєтія, ні Абхазія, ні Крим, в тому числі, ні, тим більше ні Ордло. От ви кажете, довго не притримається. Скільки це довго, ми будемо з Михайлом Башковим говорити через невеличку рекламну паузу. Лишайтесь з нами. Ми повертаємося до розмови з Михайлом Пашковим, співдиректором програм зовнішньої політики міжнародної безпеки центру Разумково. Ми зупинилися на аналізі і магії великих цифр. Бо горда внутрішня риторика Кремля не відповідає реальним цифрам до, до декількох відсотків навіть. ВВП ми добралися так, в сумарно оцінюючі затрати, які здійснює е, Раша на мілітаризацію, утримання анексованих, окупованих територій, силового блоку, підтримки різних напрямків своєї е, діяльності. І ви, з другої сторони, ви теж сказали, що 16 мільярдів, як мінімум, залишається ще в всяких от таких прокладках фондах. А це значить, що mm. навіть якщо курс. Буде декларуватися такий самий, то підказірок, що його буде брати, і виконувати всі ці завдання, і ще пару років можна просто палити ось ці фінанси. Безусловно, Росія має запас прочності, поэтому говорить о тому, що економіка там завтра або і або там буде в стояні самокрізі, вряд ли. Самокризис. Але попереду теж стоїть знову дата, коли так звані зовнішні санкції будуть переглядатися. Вот это принципиально важно. Вот для нас очень важно в ближайшее время, вот это вот нынешнее лето, это июнь, вот до этого пройдут два очень важных саммита, это саммит НАТО и саммит Большой Семерки. Вот, собственно, Тут будет связано во многом взаимоотношения нынешней президентской администрации США с силовым блоком с НАТО. То есть как приедет Трамп, в каком виде он, скажем так, будет. Или в виде, скажем, бизнесмена, продолжая его предыдущие требования к странам НАТО, увеличение расходов Бесковый, и, и прочее, прочее. Либо он все-таки будет выступать в том, в том числе, я подчеркиваю, как стратег, и как политик. Вот. Тут, наверное, очень важно э, вот этот вот э, пошел резонанс от его визита э, в Саудовскую Аравию от его... Ну, погано снизу, на да. Нет, ну вот я и говорю, что это продолжение, то есть это были победные реляции, и очевидно, есть такая спокуса, такое самое, что эти реляции продолжите на саммите НАТО и далее, и далее. То есть это вот это момент очень сложный, но я думаю, что тут, наверное, все-таки будет выход определенный из этого периода неопределенности, турбулентности, которыми связаны были отношения Вашингтона и Брюсселя, я имею в виду военного блока, вот это, то есть будет более четкое самоопределение. А что касается саммита «семерки» в Италии, то для нас там, очевидно, очень важно, и Порошенко не случайно встречался не, не столь давно с Меркель, вот, то, что все-таки вот эта политика, которая проводится Европейским Союзом и США в отношении России, я имею в виду в, в, по поводу конфликта, чтобы она продолжалась, как минимум продолжалась. А давайте раз, пасьянс поднимемся сегодня. Так? Все серьезные затратные ставки России против Украины и его... Европы не зіграли. Я маю на увазі, дивіться, Нідерланди, пам'ятаєте, так да. референдум, ніби дорадчий, але заблокуємо е, асоціацію. Не зіграло. Заліземо і зробимо вибори у Франції. Не допустили навіть Раша туди, і Спутник вигнали як собак скажених. так? Да. Макрон подивився, як це виглядає в Трампа. Він не хотів у Франції подібної ситуації. Франція відіграна. В позиції Меркель, ви собі бачите, як зараз виглядає. Да. Так? Большая Більша зділка з Трампом теж не состоялась, В общем-то. Ну от. Тобто я мене взяло. ось такі пасіян. Виходячи з такого пасіянсу. Наскільки ви оцінюєте реальність в збереження санкцій, посилення санкцій або послаблення? Я думаю, що все-таки санкції будуть продовжені. Сумніваюся, що буде прийнято продовження пролонгувати їх на год, Вот они, на да, они будут очевидно еще полугодовой режим. Но тут важно другое. Тут важно то, что то, вот, о чем мы с вами говорим, это реперные точки, которые э, не оправдали российских ожиданий. Они приводят э, к изменению тактики и стратегии России на востоке Украины. Вот, если раньше шла речь, э, она идет сегодня тоже в принципе о том, чтобы впихнуть в Украину тут, эти территории в таком нынешнем виде. С амнистией, э, с амнистией людей, да, вот да. это все, да, вот это. То, э, сейчас уже несколько идет э, крен другой. Крін о, о, о латент, латентлатентний повний целінаправленний очень чітко сорієнної стрежирований інтеграції цих регіонів в Росію. Я вам приведу просто одну цифру. Только тобто ви вважаєте, yeah. що вони взагалі не те, що не хочуть заморозити конфлікт в вигляді притістров'я, а ре, власне інтеграції її в Росії? Это, это, идет очень активно в последнее время. Очень активно. Вот одна только цель. просто чисто в гуманитарном плане. За последний, последний, квартал прошлого года было 64 визита российских актеров, режиссеров, прочее, прочее, такое вордло. А в первом квартале нынешнего года уже 124, то есть в два раза увеличилось. А <связано> что это означает? <связано> <связано> ну, добре, ну, гуманитарно ватный «Гуманита десант увеличился. <связано> а, И что? Нет, так это не только это. 12 мая состоялась очередной второй раунд интеграционного комитета России Донбасс в Донецке. Вот Путин признал документы, ОРДЛО, вот аннексированные предприятия. Россия планирует ввести смягчение миграционного режима для жители этих территорий идут, есть договоренности, есть уже о поставках ресурсов. Не так давно ДНР заключила договор о сотрудничестве и партнерстве с Южной Осетией. И далее, и А если будут они юридично играть в повтор, в крымская речь Путина, <свят> вот... та, которая нагадывала гитлеровского Судетского, но они не будут делать это формализацией вот идет, идет, фактически сейчас Россия стоит на развилке. То есть идет, возможно, два варианта. Либо это будет идти вариант Приднестровский, только в более жестком, в более жестком варианте. Это де-факто интегрированный регион Ордло, де-факто полностью. Де Юра вроде бы относящий к территории к составу России. Это один вариант. А второй вариант это Абхазско-Сетинский. это признание независимости. Вот. То есть, э, тут... Але там дуже хитро, бачите, вони визнали незалежність, наприклад, а збройні Сили інтегрували Интегр... в свої збройні силы. ну, де-факто і тут тоже интегрированы. Абсолютно первый, второй армейские корпуса, они же интегрированы. Це експедиційні корпуси корпус російської армії, просто там є. Da, мов, да, да, то есть, вот, то есть вот поэтому вот, вот тут вот, двойной такой вот, вот, такой вот развилка. Либо вот такой вот вариант. Я не исключаю вариант, что где-то в ноябре-декабре, в ближе, ближе к зиме, пройдут референдумы в этих двух республиках. Об этом, кстати, говорили, Захаченко і Плотницкий об этом неоднократно уже говорили. вот це буде сигналом Росії. І 18 марта 2020 року буде прийматися нікольне решено. З сигналом від Суркова, що ми робимо референдум, референдуму не відбудуться. Ви ж розумієте, не самостійність з тих смішних потішних фігур. Правильно? Тобто немає в, в Москві і в Кремлі рішення про проведення референдумів і візуалізації за кримським сценаріям. Нет, пока без, пока, пока в случае нет, но я просто вам напомню, что 4 марта 2014 года, года Путин, выступая на пресс-конференции Новогорева, говорил, им то, что у нас, у нас нет планов присоединения вот. к, Крыма к России. Хотя не в Запоруку, вы помните, нас там нет, мы там были. Крымский вариант. Нет, вот такой вариант исключать тоже нельзя тоже нельзя. Это, это как один из вариантов развития событий. Более приоритетный, безусловно, это вот этот вот м, тлеющий конфликт э, в, в формате приднестровского варианта, вот который выснаживает, который э, является плацдармом для дальнейшей экспансии, ориентация на дестабилизацию в других областях Украины. Uh -huh. Вот такое, да, вот это идет. Но вот такой вот вариант вот тоже нельзя. И знаете еще почему? Вот сакральная, сакральная идея э, э, собирателя земель русских, вот она, наверное, будет превалировать перед э, любыми, любо, любым западным негодованием. Учит механізм і ментальний російської власність. Ну, ну так, вони... вони ж там навіть вибори Путіна, чергові вибори Путіна, навіть знову ж таки на день в Кримського uh, да, референдуму 17 Вони марта. люблять такі символи, та? але є ще один момент безпековий, У нас дві хвилини залишається, хочу ще один безпековий фактор подивитися з півночі. Ви ж знаєте про ці білорусько-російські yeah. маневри, так? які будуть захід-2017. І там дуже серйозні була розкидка аналітики. Одні говорили, що це буде демонстрація для головного Мадуючий Лукашенка, що йому не підкорюється армія Білорусі а за нужної командою Вона виконає вказівку голова Путіна. Інші казали, що не треба перебільшувати цей безпековий небезпеку оцих маневрів. Виявсь тут, як завжди, істина лежить посередині. Наверно, міється в виду і в вот военный контингент вхождения в Белоруссию, безусловно, он не может Лукашенко не беспокоить. Это абсолютно очевидно. Что его тут... хвалит, что он будет введен и выведен, или залишится. Безусловно. Вот это вопрос очень важный. Нет, он, нет, он будет выведен, только вопрос, как и когда. Но okay. смысл даже не в этом. Смысл, скорее всего, в том, что для нас. Для нас это вопрос действительно очень серьезный, принципиально имея вариант опас, опасной ситуации на границе с Белоруссией. Вот, несмотря на все заверения президента Лукашенко о том, что Беларусь – дружественная страна, мы не можем это оставлять это в стороне, это, на это не ориентироваться. Безусловно, это, это, это очередная еще одна угроза. Це очевидно абсолютно. А НАТО, як аналізує цю загрозу захід 2017, вони серйозно сприймають ці військові навчання? Ну, на ви очікуєте, там почути оцінити. Я думаю, що там, буде, там будуть оценки російської угрози, російські там, безусловно, будуть розсматриватися в тому числі. Я дякую за розмову. Сьогодні з калькулятором замість аршини і рубля і ви, ми пробували виміряти і санкції, і інші витратні речі агресивного. Північного сусіда Михайло Пашко, співдиректор зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Замкової. Дякую за розмову. Далі дивіться новини найсвіжіші від журналістів п'ятого а після них завітають до мене аж два недоторканих депутати.